Привет, меня зовут Саша Акимов, и сегодня я расскажу про последний компакт Fujifilm с матрицей размера 2/3 Fujifilm X-Q2. Давненько у меня на канале не было обзоров на какие-то интересные компакты. По причине очень простой, я почти все их обозрел уже ранее, осталось прям какие-то единицы только добить, как бы гештальт, чтобы закрыть. И вот в прошлом году я делал уже обзор на Fujifilm X20. Это тоже достаточно интересный компакт, покрупнее, чем этот, немножко в другом форм-факторе, в другом дизайне, но с той же самой матрицей X-Trans второго поколения на 12 мегапикселов. Там на самом деле она на 14, но 12 там эффективных. Но начинка X-Q2, она скорее соответствует той, что установлена в Fujifilm X30. Матрица все еще та же, но процессор здесь как раз более современный, который вот такой же, как в X30 стоит. И как раз только процессором, опять же, эта камера отличается от предыдущей модели XQ1. Все абсолютно то же самое, кроме процессора. Ну, разве что еще среди дурацких вот этих вот фильтров, пресетиков JPEG-овских появился Classic Chrome. Объектив тут точно такой же, 4-кратный зум с светосилой f1.8 только на самом широком углу. Дальше он становится значительно темнее сразу же. Зато этот объективчик компактный, он здорово складывается, и его вот эта слабая светосила, она компенсируется довольно хорошим стабилизатором. Ну а форм-фактор у XQ2, он соответствует скорее какому-то такой типичной мыльнице. То есть он прям малюсенький, с раскладывающимся объективом, маленький, легкий, максимально компактный. Я бы не сказал, что, честно говоря, камере вот такая миниатюризация идет на пользу, потому что все-таки органов управления очень мало, экран тут не сенсорный, поэтому какие-то вещи перекинуть на сенсорный экран не получится. Но об этом мы сейчас еще подробно поговорим. Вообще я хочу сказать большое спасибо моему подписчику, кто эту камеру прислал, причем из другого города аж прислал, чтобы я ее обозрел. Ну и вот я как раз коротенький обзор сейчас для вас снимаю. Также вам напомню, что если есть какие-то прикольные камеры, особенно если это компактные камеры, можете мне спокойно совершенно присылать. Я человек публичный, камера никуда не денется, ничего с ней не случится, я обзор сниму и обратно вам ее отдам. Ну а если есть такая возможность, то можете и финансово канал поддержать. У меня сейчас есть Boosty, также все камеры, объективы и прочую технику, которую я обозреваю, я, как правило, потом продаю на Авито, так как, ну зачем мне, как бы я не барахольщик, сохранять все это дело. Не, ну какие-то вещи я, конечно, оставляю, которые прям совсем крутые, но в основном все продается. Так что ссылка на мою Авито также есть внизу в описании. Можете туда перейти, посмотреть, вдруг что-то интересное там для вас будет. Ну, пожалуй, да, слишком маленькая камера, держать ее неудобно. Выступ под большой палец, конечно, тут есть, но он не очень значительный. Спереди вообще никакого хвата нет. Ну, то есть ты вот так вот ее держишь двумя пальчиками. Ну, такое себе, честно говоря. И когда нажимаешь на кнопки, тоже перехватываешься, она еще так немножечко скользит. Материал, конечно, не самый худший, вот этот такой шершавенький достаточно, но все равно не очень надежно в руке лежит, прям скажем. Хотя вот если надеть небольшой вот такой кожаный чехольчик, собственно, да, то тогда появляется хотя бы небольшой выступ вот здесь спереди. С ним чуть получше она лежит в руках. Ну, я в основном без чехольчика все же юзал для максимального облегчения. Вообще материалы у камеры у самой, в общем-то, хорошие довольно. Здесь металлический корпус, пластика вообще по минимуму, то есть тут у меня там вспышечка, наверное, там кнопочки, а так почти все тут металлическое. Ну и в целом органов управления это тут, конечно, тоже по минимуму, как и пластиковых деталей. Вообще деталей тут мало. Сверху у нас есть колесо выбора режимов, довольно тугое и такое вот металлическое с хорошими насечками. Кнопка включения, on, off, на которой написано, включается быстро, выключается чуть помедленнее, но в целом терпимо на самом деле скорость срабатывания. Также здесь спуск, в общем-то, такой довольно мягенький. Ну и рычажок трансфокации. Есть еще, конечно, вот здесь встроенная убогонькая вспышечка. Тут рычажок так нажимаем, она выскакивает. Но она, я не думаю, что сильно хороша. Там, ну, может, в метре от себя
каких-то людей с красными глазами можно будет радостно снять. Башмака для нормальной какой-либо вспышки тут не предусмотрено, хотя, в принципе, ширина у нее позволила бы его установить, но, видимо, не стали, потому что, ну, кто будет на эту камеру что-то серьезное снимать, подумали, наверное, разработчики. Сзади у нас экранчик на 3 дюйма, разрешение 920 тысяч точек, он не откидной и не сенсорный. Ну, хотя бы с яркостью тут все хорошо, то есть там в дневное время вполне себе его яркости хватает, можно еще к тому же включить режим солнечный день, как у всех фуджиков, и тогда вообще он прям слишком уж кислотно ярким, правда, становится. Ну, короче, с яркостью все нормально, к этому вопросов по нулям. Дальше у нас стандартный достаточно набор кнопок и колесико для изменения параметров. Как и у многих камер с такой конструкцией, оно здесь люфтит. Очень много у меня попадалось уже камер с подобным колесиком. Даже мой любимый, просто любимейший Ricoh GR3, к сожалению, у него это колесико страдало в первых ревизиях. У Sony RX1, например, вот это колесико постоянно люфтит. У Panasonic LX100 у меня это колесико люфтило. И еще какой-то хрени. Ну, в общем, короче, редко кто делает вот это колесо, совмещенное с джойстиком, так, чтобы оно в итоге не разболталось. Сложно это, правда, технически сделать. Очень плохо, что здесь нашлось много места как бы для разных типа кнопок видеозаписи, там, просмотра и прочей фигни. Но нет кнопки, к сожалению, быстрого меню нигде. И это, прям скажем, плохо. Управление здесь довольно куцое все же. Ну, экран, к тому же, не сенсорный. То есть, ладно бы, если бы он сенсорный был, можно было бы как-то, да, какую-то часть действий на нем выполнять, но нет. Справа имеется один единственный интерфейсный разъем. Это micro-USB. Вот тут я, пожалуй, похвалю. Во-первых, сделана крышечка не так уж плохо. Тут, конечно, на каких-то сопельках висит, но они такие прочненькие, пластиковые. Думаю, что не особо отвалится. И к тому же ход у них довольно большой. Можно отгибать смело ее. Вот. Ну и опять же похвалю то, что камера может заряжаться по этому разъему, в том числе и от пауэрбанков. В пути можно ее подзаряжать. Ну и от компьютера, само собой. Снизу у нас в батарейном отсеке карточка скрывается, вот здесь SD-шка. И мелкий аккумулятор, прямо очень маленький, такой никудышный на вид. Ну, в целом, да, его по замерам СИПа там хватать должно порядка 200 кадров. Ну, в общем, так и есть. На 200-300 фоток ее мне запросто хватало, в зависимости от условий. Ну, в общем, для такой подобной камеры, мне кажется, это нормальное количество фотографий, тем более, что ты можешь в любой момент ее от пауэрбанка подзарядить, так что это не особо критично, по мне так. Ну, а штативное гнездо здесь отнесено сильно в сторону, то есть, если, например, камеру на площадку поставить, то, в принципе, не должно мешать открываться батарейному отсеку. Ну, а спереди у нас маленький объективчик такой, плоский, как видите, в сложенном состоянии. Объектив 6,4 мм на 25,6 мм, что в пересчете при вот этом кроп-факторе 3.9 примерно равно 25 на 100 мм в эквиваленте. Вокруг объектива есть также колечко, на него повесить можно некоторые функции, но нельзя при этом повесить изменение диафрагмы, что вообще как-то контринтуитивно. Такое меня бесило слегка в Fujifilm X-F10, например. Но там это компенсировалось обилием других каких-то органов управления, потому что здесь еще была куча колесиков, и на них все это висело, это было нормально. Здесь, к сожалению, нет такой возможности, очень ограниченный выбор функционала, который можно повесить. Ну, я, например, повесил ISO. Сам объективчик в сложенном состоянии прикрывается автоматически шторками, то есть никаких при его раскладывании и складывании не нужно крышечек надевать, что, в общем-то, тоже отрадно и хорошо. Объектив тут не абсолютно ужасен, но он ощутимо хуже по своему качеству, чем который установлен в X20 или X30. Но тут, как обычно, в жертву компактности были принесены оптические характеристики, и, в общем-то, объектив всегда в центре очень неплох, он прям резкий, но края очень мыльные. Но, тем не менее, чем ты сильнее зумируешь, тем картинка становится ровнее. То есть, на самом широком углу наиболее херовая по углам картинка. Но это, в общем-то, достаточно типично для такого типа зумчиков складных.
На самом широком углу также есть и серьезная дисторсия, очень большая, значительная часть кадра при исправлении ее обрезается, то есть поэтому, опять же, здесь мы видим такую историю, как была у меня на G1X, например, Canon, потому что там тоже вроде как 14 мегапикселов, но по факту на самом широком углу у тебя задействовано примерно 12 мегапикселов. Ну и здесь, как я уже раньше сказал, матрица фактически на 14 мегапикселов, но эффективные мегапикселы здесь при пересчете идут как 12. В плане хроматических операций, зато объектив себя показывает не так уж плохо, только в очень сложных каких-то редких ситуациях у него появляются, да, заметные циановые каемки, фиолетовые, да, это возможно, но прям очень плохими или там страшными хроматические операции, которые здесь можно словить, я бы не назвал. То есть, в принципе, и камера сама их неплохо исправляет, и в любом редакторе они довольно легко правятся. То есть здесь в этом плане проблем нет. А вот при контровом освещении или боковой засветке прям все очень плохо. Здесь объектив ловит очень страшные блики, просто, блядь, чудовищные. При этом очень мощная потеря контраста происходит. Вот в этом плане защита вообще напрочь отсутствует. У тех же X20, X30, в принципе, блики тоже бывали очень жесткие иногда, но контраст как минимум, да, там сильно так не терялся. Но у них можно было еще и бленду все же прикрутить, потому что объективчик там хоть и тоже складной был, но все-таки довольно крупный, и оптическая схема там была поинтереснее, посложнее. Здесь оптическая схема не очень продуманная, просветление довольно хреновенькое, и при этом бленду ты сюда не прикрутишь. Так что имейте в виду, что если этой камерой захотите вдруг пользоваться, то избегайте максимально каких-либо контровых или боковых засветок, картинка будет заруинена напрочь. Ну ладно, хватит о плохом, давайте немножко и о хорошем поговорим. Например, я эту матрицу уже пробовал на X20, могу ее также похвалить повторно, потому что это действительно, несмотря на то, что размер у нее чуть больше, чем 1 на 1,7, но при этом и чуть меньше, чем дюйм, то есть что-то вот среднее между ними, это 2/3 так называемые. Динамический диапазон у нее действительно неплох, и шумы не так уж сильно как-то сказываются и появляются. В принципе, до ISO 800 динамический диапазон вполне пристойный, он даже почти что не снижается. Вот для примера снимок, где экспозиция была по теням и выбила задний план. Довольно много деталей было все же сохранено, вот как я отредактировал. Это по-прежнему такая же технически хорошая матрица, какая была представлена и в предыдущих компактах Fujifilm. То есть у нее шум хоть и появляется достаточно быстро, то уже там на ISO 400, в общем-то, он заметен, но он довольно разрозненный. Это сказывается, скорее всего, то, что матрица X-Trans и, ну, такой чуть более пленочный, как это принято называть фуджибоями. И до 800 ISO можно снимать достаточно смело, потому что каких-то серьезных разрушительных, не знаю, вещей с картинкой не происходит. На 1600 можно снять тоже что-то более-менее нормальное, но там уже прям очень условно пригодные кадры. Но в целом по шумам и динамическому диапазону, наверное, все-таки эта матрица вполне так неплохо приближается к дюймовкам. Она чуть похуже, чем дюймы, которые стоят у Canon или Sony. При этом она, наверное, уровня где-то примерно как раз Nikon 1 какого-нибудь. Хоть технология X-Trans CMOS это по большей части маркетинговая фишка, но я все же склонен верить, что особое расположение цветных фильтров сказывается в лучшую сторону на том, как картинка себя ведет при повышении ISO.
Также Имуара на эту камеру я словить не сумел, но тут скорее заслуга небольшого разрешения матрицы и мыльноватого немного объектива. Цвета, если опять же смотреть как-то в целом на то, что камера делает, получаются в принципе неплохие. Они иногда получаются немного блеклые, иногда немножко такие нереалистичные какие-то, но это не страшно. А вот страшно то, что камера все-таки умудряется каким-то образом иногда жестко обосраться по балансу белого, ну просто как-то какой-то пиздец сотворить, я не знаю по какой причине. Почему-то у Фуджа такие вот обсеры случаются довольно часто, ну как бы на других камерах я с таким не сталкивался. То есть камера может ни с того ни с сего по непонятным абсолютно каким-то причинам, логику при этом никак ты не можешь понять, почему она так сделала, там тебе кадр сделать каким-нибудь люто фиолетовым или там вообще зеленым каким-то страшно, вообще непонятно. Скинтона при автоматическом балансе белого опять же уводит в мадженту, это такая типичная фуджифилмовская болезнь, розовенькие лица, причем независимо от степени загара человека, которого ты снимаешь. Иногда скинтон получается более-менее неплохой, но чаще всего он очень печальный, иногда вообще при каком-то непонятном освещении, как бы ты там ни крутил, у человека может получиться цвет кожи какого-то вообще землистого цвета, хотя в реальности он был нормальный. При этом хотел бы отметить, что у камеры отличный автофокус, он очень быстро фокусируется. Да, бывают иногда при сложном освещении какие-то тупники, ну, там, опять же, в том же контровом свете он может немного подтупливать, но в целом у него очень хорошая фокусировка, такая же, как стояла в X20, в X30, уже гибридная система с фазовыми датчиками на матрице, причем реально практически молниеносный. Я вот к фокусу претензий вообще никаких не имею, камера фокусируется отлично. Ну, давайте подытожим. Если вам интересны компакты от Fujifilm с матрицами X-Trans размера 2/3, то я бы рекомендовал все-таки брать, наверное, X20 или X30, потому что они хоть и не компактные буквально, то есть они довольно громоздкие, здоровые, такие с большим количеством органов управления, но это реально нормальные фотоаппараты с хорошей оптикой, с удобным управлением, приятной эргономикой. Ими пользоваться классно. Но если нужна прям вообще абсолютно вот мелкая камера, которая помещалась бы в карман джинсов, например, да, размера сравнимого, там она, чтобы была со смартфоном, чтобы можно было ее таскать в замену мыльницы, то да, я бы обратил внимание на XQ2, она реально неплохо снимает. Единственное, что да, управлять ею не так уж удобно, потому что кнопочек и органов управления мало. Есть минусы, есть какие-то минимальные недостатки, но вполне терпимые. В любом случае, эта камера гораздо лучше, чем любой смартфон снимает, и гораздо лучше, чем любая мыльница. Ну и опять же напомню, что разница между XQ2 и XQ1 крайне мала, то есть отличаются они только процессором. По факту XQ1 только будет сильнее шуметь, скорее всего, на высоких ISO, но не там в 10 раз. Просто чуть получше качество обработки будет у XQ2. Ну а так, конечно, грустно видеть вот эту тенденцию, что все производители перестают выпускать какие-либо интересные компакты, считают, что смартфоны все на свете победили, все вытеснили. Я бы так не сказал. Но это мнение все-таки мое не сильно релевантно. Я все же какой-то фото- и технозадрот, и мне интересно в этом ковыряться. Среднестатистическому обывателю нахрен такие компакты не сдались, скорее всего, если он
особо фото не интересуется, то он никогда бы в жизни об этой камере и не узнал. Но печально видеть, да, что Fujifilm становится еще одним производителем, кто завязал, собственно, с производством камер компактных с маленькими некрупными матрицами. Да, Fujifilm, к счастью, все-таки компакты не забрасывает, они выпускают с APS-C сенсором X100, у них очень удачная серия. Ну, я надеюсь, опять же, да, что, возможно, X70 получит какое-то продолжение, ну или хотя бы XF10 получит продолжение. В принципе, камеры тоже неплохие. Ну а так получается, что Fujifilm X-Q2 это последняя камера с размером матрицы 2/3, которая была выпущена. Да и в принципе, наверное, не только Fujifilm, а вообще на свете, потому что больше с матрицей 2/3 никто и камер не выпускал. Nikon еще в свое время делал, но опять же в сотрудничестве с Fujom. На самом деле можно было бы еще развивать формат, но, пожалуй, да, это скорее всего уже невыгодно, никому особо не интересно. Очень жаль, но такие дела. Ну а я надеюсь, что обзор оказался для вас интересен и полезен, так что обязательно ставьте лайки, подписывайтесь. Также обратите внимание на ссылочки в описании. Там есть Boosty, если вам хочется поддержать меня, и Авито, если вы хотите вдруг что-то купить, может там что-то интересное для вас есть из ретро-техники. Ну ладно, всем хороших снимков, пока.